всем привет говорил что на днях буду ставить панели вот пришли панели да заказал и кто следит за моими видео в телеграм-канале кто подписан ссылку я оставляю делюсь я информацией сам всем этим занимаюсь ну солнечные панели устанавливают мне люди потому что на своей крыше экспериментировать не хочется люди уже с опытом с инструментом знают как это делать уже стоит у меня одно поле заказал полностью занять всю крышу. Еще 10 панелей. Это двухсторонняя солнечная панель. Почему не односторонняя? Потому что ну, то, что есть в наличии сейчас. Созвонился, я говорю, панели еще такие мне доставить. Человек говорит, ну, могу тебе посоветовать, сейчас есть эти. Цена примерно одинаковая за 10 штук. Вот этих двухсторонних а Solar, информация на наклейке здесь также ее характеристики фото я в телеграм-канале оставлю кому там удобнее будет фото рассмотреть то обязательно я с вами поделюсь на видео так показываю бегло там у меня стоят 9 а этих будет 10 1500 с чем-то долларов если за те я тоже где-то такую сумму отдал за 9 то ну двухсторонний вариант их внутренняя сторона также работает. В основном, где понятно, что это установка не на крыше, идеальный вариант, установка на стойках. И понятно, что солнце не будет светить и на ту, и на ту сторону. Внутренняя сторона рассчитана на отсвечивание от поверхности. Идеально это когда светлая поверхность, идеально, наверное, будут они зимой, когда снег выпал, и будет солнце отражаться от снега, и внутренняя часть будет очень эффективно работать. Ну и также они могут отражаться и от поверхности крыши. Даже когда они будут установлены на крыше, внутренняя часть, все равно под панель заходит свет, и какая-то небольшая может, но эффективность должна быть от внутренней части. Не видел я еще такие панели, но вот сам с ними первый раз сталкиваюсь и вам показываю. Что интересно будет, это сравнить то поле и это. Инвертор 10-киловаттный по ВМР. И там два, два входа есть для солнечных панелей. И купил я грузозащиту, и там можно будет рубильником отключать или одно поле, или второе. Ну и вот посмотрим, как это будет работать, какое поле будет более эффективно и, и вообще как работают вот эти вот двухсторонние солнечные панели. Ну здесь, в общем-то, все по стандарту. Алюминиевый профиль идет как рама. Все здесь, где нужно, промазано герметиком. По виду все качественно. Китай, понятно, что Китай такая же, она тяжелая, наверное, не знаю, килограмм 30, а может и больше. И вот ее та часть рабочая, внешняя. Вот так вот выглядит. Внутренняя вы уже видели. Завтра будет установка. Сделаю кр краткое видео, кому интересно. На этот раз профиль э, в прошлый раз алюминиевый. В этот раз э, человек сказал, заказывай оцинковку, потому что алю алюминиевого профиля в Украине нет. Ну, может и есть, но человек подбирает же мне по адекватной цене, потому что купить там, я думаю, что можно все, но тут же исходя из адекватности, сколько хотят за это все. Сказал, что оцинкованный также работает, не ржавеет, не течет, стоит вечно, то есть можно также им пользоваться. Наверное, он типа тяжелее будет оцинкованный, но ну, я думаю, что не критично. Далее по установке, по нюансам. Посмотрим завтра, что. А уже по подключению, как это все будет работать, уже на установленных солнечных панелях, с цифрами на инверторе, с цифрами по аналитике видео будем продолжать. Поэтому подписывайтесь на канал, все ссылочки я оставляю в описании. Под видео заходишь инвертор, аккумулятор, в дороге инвертор. Кстати, идет JC Solar 6-киловаттный. Обзор сделаю и в Украине, скорее всего, его продавать буду. И аккумулятор идет, тот, который у меня, 10 киловаттный. Мы по факту прихода получу, покажу и буду его спаривать с тем, что у меня есть, с таким же самым. То есть буду увеличивать емкость вообще этих батарейной системы. Жми на колокольчик, чтобы не пропустить видео. Следующее. Придет уведомление тебе сразу, что я видео выпустил. Всем удачи, до следующих видео.